Всем хай-хай, с вами я, Данил. Привет! Не обращайте внимания, что мы всю катку мочим, разговариваем между собой, потому что мы занимаем, конечно, сори. Мы снимали видео вчера аркаду и заняли 2 раза топ-1. Самый ржачный топ-1. Это. Пишите нам в комменты, какие игры еще можно, какие советы мы сделаем. Майн снять, можем майн снять, ну всякое такое. Если хотите лайки, слайд. Игра называется PUBG Mobile. Ну, пишем просто PUBG, и оно там высвечивается. Наш ник, и, наверное, уже знаете. Ты бенз взял? Нет. Что у него? Я бенз подобрал. Это пана, не боись. Это пан, да? Как же я угадал? Откуда? Координаты? 285. А, вообще. Вон, вижу. Вижу. Я тоже вижу. Там еще один где-то. Короче, граната в действии. Я там гранату прям возле него кинул, если честно. Ай! Вон он. Он там, вижу. Это я его убил. Не, я его вырубил, если честно. Там еще.
Где? Бегу. А где? А кто потерял? Ну, значит, я его убил. Не надо. Я там на крыше двоих снес. Го на этот второй этаж. Не. А, и вон он, вон он. Вот подъем. Вон подъем, говорю тебе. Ну ладно, какой смысл? Можно? Ну нет, подожди меня, я тут возьму тут лук. Хорошо. Да не, вроде бы мы всех убили. Помочь? А, недалеко. Где они там? А, вижу. Да не, из стройки будут попаду. Попал. Я попал. На 120. В нашем? Уже нет. Да мне тоже не нужен. У меня второй целый. И четверочка тут на поле валялась. Вот. А мы в центре? Да, мы в центре. Го в этом доме сидеть и все. Мы залутаны сильно. Поднимайся. Я приду. За энергетиком пошел. И тут СКС валяется. А есть патрон на АКшку? Да мне... А, я иду. А, вижу. Да у меня тоже.
Ой, в зоне. Не в зоне. Красный. Короче, мы в красной зоне. Да. Нет, чё, тут моего друга убила через стену. Я лучше лягу даже. Го экстрима в битве. Залезем на третий. Конечно, было интереснее. Я везу. Иду. За наших. Где? Куда? А, место. Возле меня прям взорвалась, пацаны. Ой, да я его даже не... Да у меня СКС, а мне зачем? Я его не воровал. Что тебе надо? Что дать? Приказ? Нет, просто ты выкидываешь это все как мусор. Это сейчас стрельба! Это как в прошлом видео, это супергерой, да? Знаешь, что я нашел? На, я тебе даю ракетницу. Подожди меня. А как он тебя убил? В крысу? Да у меня что-то начало... Ладно, лучше пойду близко к Wi-Fi, хорошего Wi-Fi. Пойду к Wi-Fi лучше. Так, все, я возле Wi-Fi, топового Wi-Fi. Могу 48. Умнее энергетиков. Самых крутых, более утоляющих. Где?
Вижу. Я вижу. Да, я тоже смотрю. Да, я вижу. Все, килься. Так, давай перебежим дом. Раз, два, давай, раз. Бежим в дом. У нас дом. Давай. Сюда, сюда. Забегай. Беги, беги. Я тебя прикрываю, давай. Все, давай. Килься, я пока что тут. Может, гранату закинем? Я вход тут охраняю. Пацан. Не слышу. Нет. Гранату? Давай гранату. Гранату? Тобто не пацан? Даня. Там кто-то по нам стрельнул один выстрел. Я там закинул им гранату. Ты куда? Зачем? В зону? В нашем? В нашем, да? Вот тут сидеть. Тихо, остановись. Да, мы там в безопасности. Го на другую, на другую сторону. На другую сторону, бегом. Там у нас хоть огородка есть. Да нет, там нету такой сильной огородки. Вижу. Не беги. Он с кем-то перестреливался. На какой координаты? 65? На 70? Короче, я гранату им закину там. Да я им дискотеку сделаю лучше.
Я в дырочку ровно попал. А вон и пацан. Чем будет? Все. Я им попал в окно. Ровно в окно. Там пацаны. Я увидел голову кого-то. Не, ну я гранаты очень топово кидаю. Ты тоже за этим энергетиком? Я большой там подобраю, еще на крыше один был. Да, я прикрываю. Быстрее, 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 дай. Где я стреляю? Где? Да. Уху, это побег! Прямо возле меня! Каких 8? Уже 5. 5 человек. Невидимые текстурки. Давай, давай. Попробуй. Главное, чтобы на нас потом не пожаловались, если мы кого-то убьем. Да нет. Чтобы к нам все прибежали, да? Ладно, рискуем. Да, мне что-то... Понял. Все по нам начали стрелять. А, у них сейчас патроны закончатся, и нам будет... Это все по мне. Годы мы ухой закроем. Да нет, там они через главный ход, я не вижу. Давай, быстрее. А ты вызвал? Вот. Сейчас все придут сюда. Готов? О, гранаты пошли в бой. Вижу одного. Я вижу одного. Блин, пацан, наш дом идет. Да.
Вон, в нашем доме я вижу, трупик бегает. Пацан испугался, все. Прогнал одного. Один. Где? Красава. Мы вдвоем против одного. Вот тут сидит. Да. Он где? Он наверху? Он, его сейчас зону. Готов аптечки хилить? Красава. Да. Да.